«Земля смеется цветами», — сказал однажды философ. «В Самарском парке Дружбы смех тысяч цветов разольется специально для жителей города. Десятки ландшафтных композиций, искусные клумбы и, конечно, концертная программа. Главной темой фестиваля в этом году станет 70-летие Великой Победы. Готовность парка Дружбы, в котором цветочный рай воцаряется уже второй год подряд, проверил первый заместитель главы администрации Виктор Кудряшов. По его словам, большая часть работ уже сделана. В этом году организаторы удивят даже самых искушенных гостей праздника. Для юных самарцев особая программа. Мы объявили конкурс костюма. Сейчас уже очень большой ажиотаж. Я знаю, в наших образовательных учреждениях, по крайней мере, оттуда идет такая информация. Шьют дети костюмы, посвященные тоже каким-то цветам, растениям. Вот. Ожидается порядка 500 участников. Это достаточно много. Будет парад этих участников. Я думаю, что это будет такой вот яркой, что ли, особенностью этого фестиваля. До 2014 года фестиваль цветов традиционно проводился в Труковском саду. Теперь его новый дом – парк Дружбы. Со своими площадками на главной цветочной арене гостей познакомят представители всех районов Самары. Горожане уже в предвкушении чуда. Цветочные ароматы, говорят, кружат голову. Поставь в квартире букет, и то радость какая-то и счастье. А когда подарят тебе, тем более. Вечером петуньи такой запах дают, не постоянно, а так вот приятно сидеть. Прошлый год я была здесь, я же рядом живу. Красиво, ой, как красиво, мне очень понравилось. И каждый уголок газона был украшен отдельно районом, прям замечательно. В прошлом году фестиваль цветов посетили более 30 тысяч человек. На этот раз организаторы ожидают не меньше. Алина Чемерис, Станислав Левин, «События».